Всем привет, ребята! Сегодня опять Чикенган. Да, мы, конечно, не знаем, но сегодня то видео, как я упал с самолета и дальше сами упал. Ага. Как-то в одном самолете. Конечно же, летел я. И да, это именно. Но он такой короткий. Что? Пилот. Да, что тебе? А когда мы прилетим? Через 15 часов. Можно еще поспать. И да, будет продолжение. Внимание, мы падаем. Срочно эвакуироваться с парашюта. Вот черт! Бежим! Надо. Вот черт! Мы должны бежать! Мы бежим! Бежим быстрей! Ой! Ой! Ты уверена? Да! Уи! Вот черт! Уже все выпрыгнули, а я тут стою. Пора прыгать с моего парашюта. Вау! Продолжение.